Сказки перед сном. Автор Яна Запрягаева. Булька и вьюга. Маленькая собачка Булька знала, когда придет весна и солнышко хорошенько прогреет землю, ежик и другие зверята проснутся. Поэтому каждый день она следила за переменами вокруг. Однажды утром она заметила, как с большой сосульки, что свисала с крыши, медленно скатилась капелька и упала вниз. «Раз!» – прошептала Булька и затаила дыхание. Она посмотрела на небо. Оно было светлым, а солнышко так и слепило глаза. «Это хороший знак», – подумала она. «Кажется, весна вот-вот начнется». Следующей капельки все не было. Тогда Булька села под сосулькой и стала ждать. «Когда проснется ежик, я подарю ему что-нибудь особенное», — решила она. И тут кап! «Два!» — радостно тявкнула Булька и начала нетерпеливо переминаться с лапки на лапку. «Вот, все проснутся, и мы будем играть». Булька стала вспоминать все игры, что придумала за зиму. Наконец, с сосульки сорвалась еще одна капля. «Три!» — воскликнула Булька. «Три капельки — это уже точно весна, да!» Она подпрыгнула, вильнула хвостиком и со всех лап помчалась в лес проведать норки своих друзей и найти подарок для ежика. В поисках чего-то особенного Булька убежала далеко-далеко, почти до самого города. Там, у большой дороги, она нашла красивый блестящий камушек. «Положу его к норке ежика», — обрадовалась Булька и отправилась назад. Но едва она снова оказалась в лесу, как небо потемнело. Солнце спряталось, налетели тучи, лес завыл. Началась вьюга. «Не может быть», — подумала Булька, — «ведь уже была весна». Снег повалил стеной, все заволокло белой пеленой. Булька пыталась вернуться домой, долго металась по лесу и, наконец, поняла, что заблудилась. Она подбегала к знакомым норкам, стучала лапками, звала друзей, но никто не откликался. Все еще спали. Было слишком рано. Начало темнеть. Холодный ветер больно щипал мордочку. Снег сыпался на спинку и путался в шорстке. «Надо было остаться дома», — думала Булька. «Это нечестно. Я ведь просто хотела поиграть. Так совсем нечестно». Булька сжалась калачиком под большой елью. Лапки и ушки совсем замерзли. Она лежала, не двигаясь. Было так страшно. Неожиданно она заметила, как из темноты на нее кто-то смотрит. Тут глаза, там глаза, круглые, как у сов, а потом, как будто волчьи. Их становилось все больше. Они сверкали в темноте. Булька крепко зажмурилась от страха, прижав к груди блестящий камушек, который нашла для ежика. Он показался ей теплым. «Ежик», — подумала Булька, — «а вдруг
мы больше никогда не встретимся. Как хорошо, что он был моим другом». И Булька начала вспоминать всех, кого любит. Свою семью, бабушку, друзей, сову, господина индюка, соседского щенка, мудрую змею. Всех, кто хоть на миг был рядом. В тот миг, словно по волшебству, ей стало тепло. Прямо там, где сердце. Любовь укутала ее, как теплая одеялка. Ветер затих. Булька открыла глаза. Снег все еще кружил, но теперь уже не был страшным. Луна вышла из-за туч и осветила знакомую тропинку среди деревьев. Булька вскочила и побежала по светлой дорожке прямо к своему дому. Все вокруг было укрыто большими снежными шапками. Булька поднялась на крыльцо и еще долго смотрела на лес, на луну, на снежинки, что тихо ложились на землю, и думала: главное — это любовь. Потом она подошла к норке ежика и положила у входа теплый волшебный камушек. «Когда проснешься, ты его найдешь», — прошептала она и отправилась спать. Утром прозвенела капель. Птички запели свои песни. Пришла весна.